Добрый вечер, вы смотрите программу ⁇ Общество Украины ⁇ Сегодня мы говорим о новой полиции, о первых итогах ее работы, а также в целом о реформировании правоохранительных органов в нашей стране. Говорим об этом с нашим гостем, экспертом инициативы ⁇ Реанимационный пакет реформ ⁇ кандидатом юридических наук Александром Бончуком. Здравствуйте. Здравствуйте. Кандидат юридических наук, я правильно представил? Да, правильно, правильно, Так, вот давайте, знаете, начнем с нашей новой полиции. Вот ну, несколько месяцев в Киеве она уже работает, несколько, ну не несколько, наверное, месяц-полтора в других городах, миллионниках, не всех, но все же. Ну, вот подводя итоги первые, вот вы как эксперт, в том числе в правоохранительных органах, вот довольны результатом? Я думаю, это да, потому, что то, что ставилось за задачу в целом для того, чтобы изменить лицо а, органа, который каждый день мы видим на улице, а, видим на дорогах а, и, а, и изменить подход к работе. Думаю, в целом это, это скажем, исполнена эта задача и а, конечно, не без шероховатостей, но есть прогресс и я думаю, те результаты, которые показывали и они, я думаю, объективны социологического исследования, опроса, который был в Киеве, uh -huh. он показывает, что доверие намного больше, чем к, к раньше действующей милиции. Uh -huh. Uh -huh. Ну вот к раньше действующей милиции это не новость, да, к ней полностью доверяли 1%. Это все исследования говорят, это полностью, скорее там 6-7%, но это да. понятно, что не те цифры, которые должны быть у правоохранительного органа. Но вот новое исследование, проведенное центром сфера, оно проведено в городах-миллионниках, где да. вот уже работает милиция, но ну, там люди скорее доверяют, но ну, с оговорками. То есть доверяют, но все-таки они говорят, ну неопытные они. Да. Вот как вы думаете, вот этот кредит доверия, да, то есть который скорее вот выдали наши граждане, ну надолго его хватит? Я думаю, что пока его хватит на то время, сколько еще будет адаптация да, новых полицейских молодых mm -hmm. парней и девушек да, mm -hmm. к, к условиям. И а, самое главное, я думаю, в этом в этой ситуации, чтобы а, ну скажем, чтобы дальше было доверие, это снова же не опуститься к тому уровню там коррупции, mm -hmm. а, хамства и других злоупотреблений со стороны а, новых полицейских mm -hmm. и тогда ну Будет, будет доверие. Ну, конечно же, почему это больше как кредит сейчас выглядит, скажем так, выданный, да, вот это процент доверия. Потому что есть проблемы, в, и это все признают, в сотрудничестве или между подразделениями патрульной полиции и с милицией, которые, например, милиционеры до сих пор в райотделах милиции mm -hmm. работают, mm -hmm. да. И, и вот с этим есть проблемы, это с одной стороны, с другой стороны очень многим, я знаю, там автолюбителям не нравится, что это, скажем, самый большой минус – это то, что очень долго оформляются mm -hmm. на, на местах ДТП, очень долго оформляются документы. И плюс в том, что это за пару минут прибывают на, на место ДТП. Минус в том, что очень долго идет оформление документов. И это, конечно же, улучшить эту ситуацию может, например, то, что перевести в электронную форму все оформление протоколов. Одна из форм. да, о том. И другая форма, скажем, стимулировать страховые компании, чтобы они не требовали от участников ДТП обязательного протокола полиции, когда нет, когда, скажем, сумма ущерба небольшая. Тогда, чтобы действовал вот этот европротокол там, в полной, полной мере. Потому что сейчас самая большая проблема, что у нас европротокол, самые водители, страховые компании, они, ну, скажем, не не хотят это mm -hmm. Это как бы вот, вот такие вот, скажем, недочеты есть, конечно же, в работе. Это то, что мы внешне видим. То, что в середине там также есть некоторые вопросы вот в Киеве по поводу там, микроклимата и других вещей, mm -hmm. там уже есть в Фейсбуке появляется информация. Но я надеюсь, что это все, скажем, со временем оно будет уменьшаться проблемы. А вот давайте сравним. Респондентов, респондентов просили наиболее вот позитивные стороны, да, самые главные позитивные стороны новой полиции да. выделить. Вот какие бы вы выделили? Вот сравним с ответами. <с ну, скажем, конечно, она может отличаться, потому что я, скажем, могу больше профессионально сказать Конечно. Да. Я думаю, что это направленность на э, на помощь, угу. да, не а, наказание, а на помощь люб, любому человеку, как автолюбителю, так и у, людям на улице. Угу. Это первое. Второе, я думаю, это э, в, э, это вопрос тот тот что снова же не по-хамски а скажем отношение к людям скажем с улыбкой и, и это скажем более открытость mm -hmm. и третье я думаю то что не берут ну не берут денег да как mm -hmm. в виде там как скажем э, э, как коррупция да то есть mm -hmm. это это я думаю три, три вещи которые отличают существенно нынешнюю патрульную полицию от например гаишников которые раньше были. Ну вот вот такие. Видите, я сказал, а, да. а нашим гражданам еще очень важно а, а, вичловость, да, то есть а, вежливость и. А, ну, я сказала. Внешний вид и внешний вид. Внешний вид. Очень да. его поражает наши граждан внешний да. вид. А, но сейчас, я думаю, что понимаете, внешним видом можно, а, скажем, можно так сказать купить угу. а, граждане населения. Можно купить там первые там неделю, угу. две недели, месяц. Дальше на этом не выйдешь, угу. Нужно показывать уже реальные реальные результаты, потому что что могут возникнуть вопросы там зачем например постоянно ездить и тратить деньги государственного бюджета на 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 бензин в этой в патрульных автомобилях если например ничего не делается с нарушениями поэтому вот э, на, на, нужно и другие скажем способы повышения эффективности работы искать угу. а вот давайте негативные стороны сравним какие вот главные негативные стороны видите у новой полиции э, я думаю что это э, неопытность угу. Это, это, думаю, в, в любых вот этих действиях. Второе, второй вопрос, я думаю, негатив это, который я уже тоже называл, это сотрудничество между старой милицией и и полицией, когда нужно оформить задержанного задержанное лицо, помочь потерпевшим и вот, вот такие вещи. Им другое, ну может быть, я так думаю, может очень многим не нравится вот негатив это постоянные езда с Включенными, я, мигалками. включенными мигалками это я думаю общество разделяет одни поддерживают например я я mm -hmm. поддерживаю это есть сейчас население которое не поддерживает это ну это большинство это мои... поддерживает кстати большинство ага. поддерживает им нравится потому что они чувствуют что вот рядом полиция да, все да. время где-то где-то где рядом а, вот еще негативные стороны в принципе все идут от э, не, неопытности вот Неопытность. По, mm -hmm. э, по, по мнению граждан еще знаете что вот Красивые наши полицейские, но вместе с тем, а могут ли они нас защитить? То есть они них вот красивые, но mm. силы ли у них хватит против рецидивистов? <связывающие> ну, это снова же со временем. Конечно же, если там взять, я думаю, там американского копа, который там на улице провел 10 лет, mm. и на, на нашего копа или полицейского патрульного, который там только 2 месяца или 3 месяца на улицах Киева, конечно же, у них разный опыт, разный опыт оценки ситуации: когда нужно применить силу, когда не нужно, когда нужно применить оружие, когда не нужно применить, mm. как применить это оружие и э, это только с опытом но тот вопрос просто в том что э, мы в таких условиях ну мы все время в таких условиях но сейчас особенно когда ну не было возможности например э, там учить год этих патрульных угу. а может и не нужно их год учить да а сколько но, их нужно учить как вы считаете э, я думаю оптимально это 6 месяцев вот кстати граждане то точно так же думают. да Говорят, но, мало учат сейчас да и э, ну, это исключительно из того чтобы э, общество почувствовало что-то новое это угу. Я понимаю, что тут как бы идет в ущерб качеству mm -hmm. полицейских, идет, скажем, политическая целесообразность, mm -hmm. да, от, когда хотят политическая может и нет такой политической целесообразности. Но просто с другой стороны, если бесконечно учить и людей не вывести на улицу, они все равно не, не, не получат mm -hmm. эту не получат эту практику. Но я, конечно, против того, как у нас сейчас в вузах до этого времени, например, будут там учить полицейских там три года, там для некоторых видов полицейских деятельности не нужно как говорят протирать штаны 3-3 года до да, партой. их просто Например, достаточно патронные. да их да. достаточно вот два с половиной 3 месяца и сразу на улицу ну оптимально когда нормальная ситуация будет можно будет до, до 6 месяцев но вопрос просто в том что новый закон о полиции не ограничивает этой сроки в зависимости от ситуации министерство или уже новый шеф национальной полиции он будет определять какой нужно срок в каком году для обучения Кандидатов в патрульную полицию. И все, mm -hmm. и, будет, и, и будет, будет определено содержание этого обучения и, и срок этого обучения. Вот как вы считаете, сколько велика опасность проникновения коррупции в новую полицию? Потому что вот во время исследования вот уже были: знаете, знакомый знакомого рассказал, что дал взятку и откупился. Mm -hmm. Конечно, вот от респондентов конкретно не было а, свидетельств, как, например, если спросить их про ДАИ. Mm -hmm. Но вот про новую полицию уже вот такие слухи ходят. Я думаю, думаю, что э, тут э, один только. Специально министерство э, сделало э, и сейчас регулирование такое, что департаменты патрульной полиции, они абсолютно автономные в системе. Это именно из-за того, чтобы э, не привести старые порядки коррупционные, в том числе порядки в новую службу, потому что мы понимаем, что там коррупция, как бы это ни звучало, это как э, э, как зараза, да, которая mm -hmm. ты один раз, э, скажем, ее э, ведешь в организм, этот новый даже, она может распространиться по нему, mm -hmm. по, по, по нему и это и это будет означать, что, ну, скажем, э, с чем боролись на то и на mm -hmm. да, там и то то получили. Mm -hmm. Поэтому вот тот шаг в том, что институциональные. Скажем, и персонально, и даже территориально, патрульная полиция отделена от других структур во всех этих городах, это, это правильный шаг в этом направлении. Может быть, когда говорили по поводу договоров и еще договоренностей, это может снова же быть, вы понимаете, для граждан очень часто, что в чем они могут не разобраться? Задерживает полиция, приводит в райотдел а милиции. вот как с этим быть? Ну вот хорошо, не дали, да. не дали взятку полицейскому. Ну, Пришли ну, и дали взятку в РВД. Да, и никаких проблем. И, и, и его отпустили, да. Угу. И, как вот с это, этим быть? Ну, с этим только, понимаете, в этой ситуации снова же подходить и менять персональный состав угу. милиционеров, которые вот в будущем будут полицейские, в райотделах будущей полиции. То есть на таких же основаниях. Но, но это снова же эволюционный шаг. Он может быть очень быстрым, этот эволюционный а шаг. Как каким он должен быть? А, ну, в планы и закон о новой национальной полиции предусматривать сейчас, например, должен пройти процесс по а Не будет ли это бутафории, и, и, и не исключено, потому что за короткий срок нужно а, около 150 тысяч угу. личного состава его перед угу. Это а, я не знаю, насколько объективно и прозрачно можно, а, возможно, сделать этот процесс. Поэтому ну с этим, конечно же, есть проблемы. Но снова же, я думаю, про, а, а, будет какая ситуация, что будет формальная перетестация, угу. милиционеры станут 7 ноября или там, немного позже полицейскими. Но дальше, когда уже дойдут руки, силы, возможности, в том числе финансовые, будут уже смотреть, уже, скажем, по, ну, подход, я так понимаю, сейчас министерство по блокам работать. Патрульные, участковые там, и другие вот блоки, которые есть в системе полиции, уже подходить и работать вот с этим блоком, ну, скажем, да, вот с этим подразделением, изменять, увольнять уже что делать а пока ну мы ну мы должны вот мы в такой э, э, транзитный период uh -huh. до да, сейчас когда э, э, мы не э, скажем одни отделаемся от этих проблем когда один орган нормально работает мы доверяем население доверяет ему там нет коррупции но рядом с тем есть вот, вот, вот такое подразделение. Разогнать просто так мы ему не можем, потому что он тоже исполняет функции. Он этих людей задержив, за, задержанных оформляет, вызывает адвокатов, если нужно, проводит с ними необходимые процессуальные действия и так далее. Вот это, в этих помещениях и, и вот эти милиционеры. Поэтому просто так это невозможно, просто э, расформировать и все. У нас с uh -huh. завтрашнего дня не будет роять делов. А вот часто еще респонденты говорили, ну вот отличается старая милиция от новой, не только тем, что вот она хамовата и так далее, но очень низкие зарплаты. А вот как вы можете на низкие зарплаты заставить человека честно трудиться? Может быть просто повысить зарплату и все, будет хорошо у нас все? Нет, не будет все хорошо, я уверен в этом, потому что в суде, если сравнить, очень хорошие зарплаты в сравнении. Каждого судьи, который в первый день приходит на свою должность в районный, ну там суд 1, инстанции у него в 10 раз больше зарплат, зарплата чем чем там минимальная зарплата да ну то есть 10 раз он ну как бы лучше должен работать в 10 раз честнее работать например чем учитель но так не происходит. Угу. И, и то же самое, поэтому я думаю, что снова же правильный подход, вы видите, я только хвалю, выходит министерство, угу. но правильный подход на словах министерства и руководителя министерства внутренних дел в том, что говорят, что новая зарплата только в обновленных подразделениях. Угу. Когда за новыми принципами отобраны люди, тогда мы им доверяем, тогда мы можем обосновать перед обществом, перед парламентом, что мы вот этим людям платим большую зарплату. Угу. И только из-за этого, потому что но ну, все равно мы понимаем, что если человек, например, там в подразделении там уголовной уголовного розыска привык, скажем, применять незаконные методы, mm -hmm. скажем, установления там как э, э, виноватых в, mm -hmm. в, в преступлении, mm -hmm. да, да, то ты заплати ему больше, он он будет это, ну я так себе думаю психологически будет думать, что значит я классно работаю, mm -hmm. значит больше еще будет, примет mm -hmm. на чтобы больше э, таким способом, скажем, раскрывать угу. преступление. Да? Вот, и вот это, в вот этом проблема просто, что нужно, и мы понимаем, что нужно найти в эти органы новых людей. А да? у нас есть такие люди? А, Можно да. ли вот так тоже с нуля взять учителей бывших, или там официантов, айтишников, каких-то хипстеров, и вот сделать из них оперативников? А, с оперативниками, да, это проблема. Угу. Вы правы в этом, потому что работа оперативная, тем более следственная, там следственная mm -hmm. работа нужна юридическое образование. Это означает, что нужно уже тогда людей с высшим юридическим mm -hmm. образованием для того, чтобы на должности следователей нынешних. Если мы говорим о оперативниках, там есть еще особенность, насколько я понимаю, что очень много оперативников, они знают оперативные mm -hmm. ситуации в районе, микрорайоне, mm -hmm. какие-то связи в или в городе, если это на на этом уровне. Просто всех уволить, тогда мы просто не будем знать вообще, а что с криминалитетом происходит. На, mm -hmm. на стране, какие сейчас или в, в, там, в городе mm -hmm. или в районе. И с этим есть проблема. И вот с криминальным блоком, я думаю, самая большая будет проблема, mm -hmm. потому что просто так э, уволить и сказать, там, э, там не, э, не выйдет. И каким образом, с какой стороны подойти, э, ну, снова же э, другого, там, я думаю, э, мир не выдумал, чем открытые конкурсы. Mm -hmm. Просто позволять и действующим сотрудникам, например, уголовной полиции, ну, которые будут и там людей, людям с соответствующими знаниями, оно с улицы, да, не системы, и открывать эту возможность, и пускай лучше выигрывают этот конкурс и назначаются на должность. Это единственный, скажем, рецепт. У нас буквально пару минут осталось. Как вы считаете, а вот вообще нужно было начать с новой полиции реформирования МВД или с чего-то другого, какого-то другого органа? Что нужно было бы первым реформировать? Нет, это я думаю, это все течение обстоятельств угу. можно сейчас просто увидели, там что думать. в Грузии получилось. Или да, как я так? думаю, и это у нас вот, есть есть человек, который это в Грузии делал, это Казгуладзе, и она по тем же, скажем, можно сказать, по тем же лекалам и делает это и у нас. Угу. А, то а, а, это вопрос просто снова же в том, что а, это люди, которых мы видим каждый день, и нужно было изменить вот вот это. Я бы так сказал даже лицо, а, скажем, государства в отношении с гражданами. Потому что, ну, сколько людей за свою жизнь прокурора видит в реальной жизни или судью, да? Но там... Если повезет, никогда. Да, да, если повезет, то это, это правда. И а, а на улице полицию каждый день видишь, mm -hmm. да, и поэтому в прокуратуре также происходят, происходят изменения, там сейчас конкурсы на должность местных прокуроров, но это так для общества, на мой взгляд, далеко. Это волнует юридическое сообщество, mm -hmm. волнует общественный, скажем, сектор, но это как. Как бы я не думаю, что население очень, очень этим там, скажем, э, за это переживает, как, например, в сравнении с полицией. Ну и как вы считаете вот через год у нас что будет с МВС, МВД нашим? МВД? Лучится, я... Получится? Получит э, поддержку на хотя бы не один процент, опять полного доверия. А, по, а полного доверия, э, ну я надеюсь на это, что будет больше. Э, но просто со стороны министерства и правительства должны быть более интенсивные шаги по внедрению реформ нужно больше охватывать подразделений которые будут полностью обновляться в, в системе министерства внутренних дел ну что ж будем надеяться что так они и будут делать напомню сегодня мы говорили о реформировании министерства внутренних дел о новой полиции о том как удается удаются все эти сложные процессы благодарю нашего гостя эксперта инициативы реанимационный пакет реформ Александр Бачук спасибо что пришли спасибо. благодарю вас также что смотрели нас до следующего четверга.